Привет, Изюм, чего делаешь? Ух ты, это ты с кем? Привет, ребята! Это я со своим двоюродным братиком гуляю. Какой хорошенький! Ого, славный! Ой, а чего он у тебя песок-то ест? Ой, Морсик, выплевывай скорее песок. Нельзя кушать песок. Ой, какой-то он у тебя странный. Песок ест. Просто он еще маленький. Все мы с вами в детстве песок ели. Надо у мамы спросить, какие мы были в детстве. Давайте спросим. Котятки, вы как раз вовремя. Сейчас будем обедать. Мама, а расскажи, какие мы были в детстве. Хорошо, котятки. Сейчас пообедаем, и я вам все расскажу. Котятки, а что бы вы хотели узнать? Ну, например, кто из нас ел песок? Кто был самым послушным? Или самым капризным? Ну, хорошо, котятки. Сейчас я вам все расскажу. Кто из вас любил есть песок? Так это Карамелька. Кажется, ваша дочь ест песок. Ой, Карамелька, плюй скорей. Хотя ты ела не только песок. Ой, Карамелька, нельзя кушать цветочек. Выплевывай скорей. Ну что, котятки, нам пора домой. А где Коржик? А Коржик постоянно от меня прятался. Коржик! Коржик, вот ты где! Я так испугалась. Пойдем скорее домой. Нет. Все-все, Карамелька, не плачь. Уже идем домой. Пойдем, Компотик. А вот Компота было невозможно накормить. Компотик, все уже поели. Пойдем скорее кушать. Нет. Компотик, давай ложечку за маму. Нет. А смотри, самолетик летит. Нет. А я после каши тебе дам вкусную печеньку. Не хочу. Давай всего одну ложечку. Не буду. А Коржик совсем не любил фотографироваться. Котятки, вставайте, я вас сфотографирую. Не хочу. Коржик, всего один разочек. Вставай вместе с котятками. Нет, я пошел спать. А Карамелька дольше всех засыпала. А Компот совсем не любил чистить зубы. Компотик, ну давай почистим зубки. Если мы не будем их чистить, они потом заболят. Нет. Но потом ты не сможешь кушать сладости. Компотик, пойдем скорее. Я сама тебе почищу. Нет. А хочешь, почистим электрической щеткой? Никакой не хочу.
где коржик? Опять спрятался. Коржик! Кажется, мы налили слишком много пены. Пойдем вылазить. Карамелька, но ведь ты не хотела купаться. Ого! Ой, получается, мы все были капризными. Вовсе нет, котятки. Вы были чудесными малышами. Привет, мои маленькие котятки. Мы уже не маленькие, мы уже взрослые. А, ну хорошо, тогда мороженое я съем один. Ой, нет-нет, мы еще маленькие, маленькие. Ребята, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. До новых встреч!